Здравствуйте, вы смотрите канал ТОП-5. В мире существуют животные, которые способны сотрудничать для достижения своих целей. Такая форма взаимоотношений называется симбиоз. Вот о 5 самых поразительных случаях симбиоза я вам сейчас и расскажу. Это сова. Она растит своих детей в гнезде, скармливая им различных червей и грызунов. Со временем остатки еды начинают гнить, и гнездо заполняется личинками насекомых. Это большой риск для здоровья птенцов, поэтому мать делает нечто невероятное. Она отправляется на охоту за так называемой слепозмейкой. Обычно совы ловят змей, чтобы съесть их, но только не слепозмейку. Сова знает, что слепозмейка питается личинками насекомых, потому она кидает ее в свое гнездо, и та вычищает его от всех незваных гостей совы. В результате сова получает чистый дом, а слепозмейка – кучу еды. Поразительно, как сова не поддается своим инстинктам хищника ради чистоты гнезда. Посмотрите на этого огромного паука. Это тарантул, а это рядом с ним лягушки. Тарантул обычно ест лягушек, но только не этих. С этими он плодотворно сотрудничает. Яйцевые коконы паука часто кишат насекомыми, а лягушки убрали эту проблему. Они поедают всех вредителей. За это тарантул служит телохранителем лягушек. Эта сова решила полакомиться лягушатиной, и тут в игру вступает паук. Он разворачивается задом и начинает испускать колючие волоски, которые сильно раздражают хищников, когда попадают им в глаза. В результате сова улетает, лягушки целы, яйца паука тоже целы, все довольны. В этом и смысл симбиоза. Далее у нас идет, наверное, один из самых невероятных симбиозов в природе. Это перед вами растение раридула. Оно покрыто волосками с капелькой клея на конце. Запах от клея приманивает насекомых. Приземлившись, жертва приклеивается намертво и ничего не может сделать. Спрашивается, зачем раридула ловит насекомых? Что она с ними будет делать? В это трудно поверить, но растение делает это только для того, чтобы накормить вот этого слепняка, который кроме как на раридуле нигде больше не встречается. В отличие от других насекомых, слепняк не прилипает к клею раридулы, так как его тело покрыто маслянистым составом. Он подходит к жертве, вонзает в нее свой хоботок и начинает высасывать соки. Но зачем растение кормит слепняка? Оказывается, делает это оно для того, чтобы слепняк как можно чаще испражнялся. Его экскременты падают на землю, и вот ими раридула и питается. Этот бородавочник ужасно сильно хочет почесаться, так как его целыми днями грызет целая куча блох. Но, к сожалению, у бородавочника нету рук, и почесать себя он никак не может. Но он нашел выход. Он отправляется в местный салон красоты к своим друзьям-мангустам. Наконец, бородавочник получает долгожданное облегчение, а мангусты – кучу еды в виде блох. Вообще, подобный пример симбиоза животных широко распространен по всему миру между самыми разными видами. Даже в океане одни рыбки чистят других. Некоторые чистильщики даже лезут в рот хищных рыб, не боясь быть съеденными. Это своего рода стоматологи. Но самый интересный пример подобного симбиоза у рыбы Луны. Это животное приплывает на мелководье специально, чтобы ее от паразитов очистили рыбы-чистильщики. На рыбе Луне могут жить до 50 различных видов паразитических существ, и иногда чистильщикам не удается съесть некоторых из них. Тогда рыба Луна делает нечто невероятное. Она ищет другого специалиста. Рыба всплывает наверх прямо к чайке. Чайка выклевывает последних, самых приставучих паразитов, и, наконец, чистая рыба Луна отправляется в новое путешествие. Иногда в джунглях встречаются места, где растут деревья одного или двух видов. Местные жители называют такие участки садами дьявола и считают, что духи убивают другие деревья. Но на самом деле это не духи, а муравьи, которые сотрудничают с деревом. У уцелевших деревьев есть специальные вздутия для того, чтобы в них могли жить муравьиные колонии. Дерево от этого извлекает огромную пользу, так как муравьи защищают его листья от всевозможных вредителей, а также убивают все другие виды деревьев в радиусе нескольких метров. Муравьи кусают растения, впрыскивают в него свой яд, и деревце погибает, а их хозяин получает в одного все питательные вещества с почвы. Хитрое дерево додумалось, как избавить джунгли от всех конкурентов. Это гениально! На этом все. Не забудьте поставить лайк и подписаться на канал.